Ему стучит, а ему стучит маг какой-то, к нему стучит. Возможно, это сын, а возможно, человек помоложе его, который хорошо владеет современными технологиями. Этот человек поможет ему завершить ранее начатые дела и выйти из какого-то кризиса. Да, этот человек поможет нашему герою быть на высоте и защититься от посягателей на его территорию, от тех, кто за ним наблюдает и пытается извлечь выгоду для себя. Да, ему случится серьезная ситуация страшного суда. Что же ему гремит? А гремит ему какое-то заточение, остановка или отдых, и встреча второй половины, и возможность заработать, или сделать какую-то услугу для того, чтобы заработать вот это вот привязанность второй половины. Ну, это может быть просто даже друг. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Буду рада.